Друзья, всем привет! Хотел показать вам, вчера выполнили монтаж камина чугунного для дополнительного отопления в доме. То есть у людей есть газ, но бывает, что выключает электричество. И так как котел все-таки он газовый завязан на электричество, то есть соответственно выключается котел и происходит перемерзание. Поставили камин, у людей отключают свет, они затапливают дровами и получают отопление, и система не размерзнется. Поехали смотреть. Итак, поехали обзорчик. Чугунный камин Гуччо Лава. Смотрите, полностью из чугуна. Вот так он выглядит со всех сторон. Черный дымоход, две конфорки, шибер. Смотрится в интерьере просто отлично. Вот первая протопочка, смотрим, подача воздуха есть, вторичная подача воздуха. Все отлично, супер камин.